Дай тундра силы вновь и докажи, в который раз, что есть на свете чудо. И острие травинки покажи потолще снега, скрытой до минуты. Той самой долгожданной и родной, которая из века в век приходит, хозяйкою в твои просторы входит, сулит тепло и дождик проливной. Оттаиваю лунку на снегу, с надеждой приникаю к толще белой и оторваться взглядом не могу от веточки ольхи заиндевелой. И чистый запах снега и земли, так схожий с ароматом зрелой груши, полнит не только легкие, но душу, и, очищая, снова жить велит. Спасибо, тундра, я приду опять, приду, как дочь, сплакнуть или рассмеяться, приду опять полынь твою размять, все передумать, всю тебя обнять и в сотый раз в любви к тебе признаться.